Привет, дорогие друзья, с вами, как всегда, я, и сегодня мы продолжаем играть в метели. Эта игра мне очень сильно зашла. Эта игра мне очень-очень сильно понравилась. Это офигенная игра. Очень офигенная игра, я вам говорю. Советую всем скачать. Да, мы остались на том, что я в ванной. Я понял, для чего нужна эта рукоятка. Рукоятка нужна для того, чтобы взять вот отсюда, вот помните, вжимах был, взять вот отсюда этот лом. И, короче, не надо нам включать лифт, потому что, когда я включаю лифт, оно вот там будет искриться, потому что, видите, я включаю тут, оно искрится. А чтобы включить лифт, надо именно повернуть это. Короче, наверное, надо лифт включить, когда мы до него дойдем. Вот. А так не надо ничего трогать. Кирпичная вкладка. Да, я вот только что гаечным ключом открыл эту. Так, надо что-то еще искать, наверное. Наверное, надо еще что-то найти. А! Нет, показалось. Показалось. Опа. Черт. Что это за шум? Опа. Кусачки. Помните, мы в прошлый раз кусачки нашли? Стоп, я панель управления выключил. То он может заветить. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой открытый? Я его забыл закрыть. Все. Короче, мы больше не выберемся, если попадемся, потому что надо... Короче, надо было ящик закрыть. Надо было. Так, дверь открыть. Все. Кусачки нам вообще для чего-то нужны. Может тут. Часть кирки. У нас же тут был этот. Смотрите-ка. Я понял. Нам нужно собрать кирку. Нам нужно собрать кирку. Ищем кирку. То есть палку теперь для кирки. Там есть какая-то палка. Нет. Короче. Ты крышка привинчена или нет? Крышка унитаза привинчена. Отвертка. Лом. А для чего нам лом? Лом для чего? Там больше ничего нет? Ясно, там больше ничего нет. Для чего нам лом? Не понял. А для чего нам лом? Ну что, может надо что-то сломать тут? Нет, давайте как бы... Ладно, вернемся в ванную. В общем, должны, короче, сегодня пройти ванную. Должны пройти одну комнату. Кирка нужна. Это люк какой-то. Давай, он же для чего-то нужен.
Он же нужен для чего-то. И это что-то нужно найти. Нет. Нет, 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 нет. Нет, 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 нет. Нет. Нет, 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 нет. Пилку по металлу. Вот ты для нам. Вот для чего? Лампочка. Пилка для металла, по металлу и лом. А вы нам для чего вообще, чтобы вы были? Просто чтобы вы были. Ну, это как бы... Почему у меня нет отражения? Стоп, что-то... А, это цепочка валяется. Ну что-то осталось. Плитку. Это вообще ничего, просто какая-то штука. И все. Так, ребят, подсказывайте, кстати, если вы знаете, как пройти, не знаю, легче. Прям вот сейчас, может, вы просто знаете, как пройти, а я нет. Просто пишите в комментариях, даже если мы сейчас пройдем. Просто вот на данный момент. Какая-то коробка, подарок лежит в окне. Просто пишите свои варианты, что мне сейчас именно делать. Именно вот сейчас. В данный момент, пожалуйста. Вот это да. Ничего не понимаю. Дверь электронным замком. Что это? Это провода. Это провода. Лом... мне кажется, лом нам нужен будет как-то в дальнейшем, может, лифт что-то открыть. Хотя нет. Лифт мы будем открывать другим. Пилка по металлу. Пилками по металлу. Мы должны сейчас использовать пилку по металлу. И 100%, я не знаю. Куда? Как? И что? Кстати, у нас есть подсказка. Опа, ребята. Двигайтесь к календарю. Ясно. Спасибо. А с самого начала кирка. И погнали потайной ход. Ломать. Какого черта? А что, нам вернуться в клетку надо? Так, запоминаем. Так. Дверь закрыть. Это выключить. И в клетку залезть. Календарь! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто трогал календарь? Да, мы использовали пилку по металлу. Мы использовали пилку по металлу, и он, кстати, нес какую-то коробку. Рычаг. Мы использовали пилку по металлу. Я использовал пилку по металлу, я не успел еще изложить видео. Я использовал пилку по металлу и открыл эту. Теперь тоже уже простирать нельзя открыть. Он меня достал, мне интересно, там. Короче, шуметь нельзя сейчас.
нету. Макс, это ты? Надеюсь, это не ты. Я надеюсь увидеть живого персонажа, который писал эту записку. Рычаг. Блин, а что надо делать? Мне надо включить лифт и убирать. Я вас правильно понял. Я всем рискую сейчас. Я просто всем тупо рискую сейчас. А? Твою же мать! Кто это там шумит? Зачем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Рычаг. Давай, давай, быстрее! Он меня сейчас найдет и убьет. Все. Попался! Ах ты ж дрянь! Мы проиграли. Это, мы прошли, получается, ванную. Дальше считать, мы пошли в ванную до комнаты лифт. Фух, ребят, на этом у меня все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.